visit my world. Come here and visit my world. Did history, shining stars. Our love is the only way. Don't get lost cause I'm waiting. Summer feelings are waiting, boy. You and me is more than... Готов. Всем привет! Меня зовут Полина, и вы на канале POLYA'S SHOW. Сегодня я решила снять опять же таки DIY, только сегодня мы будем украшать ваш рабочий стол, то есть организация рабочего стола. Я надеюсь, что вам понравится это видео. Если так, то не забудьте поставить лайк. Ну а мы начнем. Поехали! Итак, для первого DIY нам понадобится обыкновенная банка, декоративные красивые скотчи, ножницы, а также корректоры. Я вам советую использовать вот в таком флакончике. Итак, первое действие. Для начала нам нужно полностью промыть банку, чтобы она была чистая, без запахов. Затем выбираю декоративные скотчи и в хаотичном порядке начинаю его наклеивать. Итак, вот что у нас должно получаться, и теперь осталось доклеить до конца. Итак, наша баночка готова. Теперь в этих промежуточках все это нужно закрасить красивейшим белым корректором. Ну и теперь самое интересное. Сдираем скотч. Та-дам! Та-дам! Ну а теперь в тех местах, там где корректор выглянул за границы скотча, просто возьмем ножницы и, скажем так, слегка поковыряем им по банке. Ну и вот такой органайзер у нас с вами получился. Мне кажется, очень красиво. А также, если ваши зарядки в полном беспорядке, также туда можно сложить и именно их. Итак, для второго DIY нам понадобится лист цветной бумаги, коробочка от чая, у которой заранее отрезанные бока, клей ПВА, ножницы, а также сами стикеры. Для начала возьмем саму коробочку и обклеим ее цветной бумагой. У меня синего цвета она. Итак, вот что у меня получилось. Снизу я решила не обклеивать. Теперь у меня есть вот такая длинная наклеечка. И сейчас я ее наклею, наверное, сверху. Вот таким образом. Заполнять у меня есть разные стикеры. Кладем и та-дам! Органайзер готов.